Ребятки, лайфхак для леса. Самое лучшее топливо для костра. Если у вас слабенький костерочек затухает, самым лучшим топливом считается березовая кора. Находим поваленное бревно березки, ножичек, опа, разрезаем кору. И кладем в костерочек. Просто самый лучший вариант для костра. Все быстро разжигается. Посмотрите, как разгорелся костерок. Это действительно помогает. Просто поваленные бревна находим, срезаем, кидаем, и костер будет хоть целую ночь гореть. Во! Зачетный метод.